Уважаемые товарищи, сегодня исполняется 21 год с тех пор, когда могучий, сильный, великий советский народ, 115 миллионов советских людей высказались за сохранение Союза Советских Социалистических Республик. Это было величайшее в мире государство, величайшее государство в истории. Государство, которое действительно беспокоилось о простом человеке, которое проявляло заботу о враче, об учителе, которое проявляло заботу о рабочем, о студенте. Молодежь была уверена в завтрашнем дне, в стране не было безработицы, были бесплатные здравоохранение и обучение. Каждый человек мог заниматься тем, чем он хочет. Каждый человек знал, что если у него есть способности, он имеет возможность стать тем по профессии, кем он мечтал, вне зависимости от того, есть ли у его родителей миллионы, способны ли они оплатить ему учебу. Вы знаете, начало каждого века исторически обуславливается для наших земель, для нашей страны определенными неурядицами, смутами. 400 лет назад закончилась смута, когда к власти пришел дом Романовых после смерти Ивана Грозного. Почти 300 лет назад закончилась Северная война, когда впервые украинские националисты в лице Мазепы показали, что они являются настоящими предателями простого украинского народа. 200 лет назад мы разбили вместе с русскими Наполеона. 100 лет назад началась Первая мировая война, которая привела к краху нищей, обездоленной Российской империи и приходу к власти настоящего народовладия, демократической власти в лице Ленина и Компартии. Сегодня мы должны сказать, что наше общество деградирует. За 21 год нас приучили к тому, что мы живем ненормальной жизнью. Негодяи и подонки насилуют девушек. Всем известен этот случай, который случился в Николаеве. Безобразие. И только общественное мнение, которое поднялось, заставило правоохранителей, насквозь коррумпированных, насквозь пронизанных взяточничеством, принять меры и привлечь этих негодяев к уголовной ответственности. За 20 лет нас приучили к тому, что мы фактически из народа, из сильных личностей превратились в стадо, которым нас называют олигархи. Сегодня без тени сомнения можно сказать, что Украина фактически оккупирована. Украина оккупирована олигархами, Украина оккупирована националистами, Украина оккупирована западными международными институциями, такими как Международный валютный фонд и другими, которые заставляют нас брать кредиты абсолютно невыгодные для Украины, абсолютно не способные вывести Украину из кризиса. Поэтому сегодня мы должны собираться не только против, но и вокруг какой-то идеи. Сегодня весь мир показывает, что единственная идея, которая способна спасти мир от катастрофы, это идея социализма. Мы ездили с делегацией в Сирию, мы были в Венесуэле, в Китае, во Вьетнаме. Мы видели, что эти страны скоро обгонят Украину. Украину, которая еще 21 год назад входила в десятку самых развитых стран мира. Что мы имеем сегодня через 20 лет? Через 20 лет мы имеем нищий народ, разрушенную инфраструктуру, несчастных стариков, не имеющих будущее молодых людей, у которых нет возможности получить жилье, у которых нет возможности лечить своих детей. Сегодня мы можем смело сказать, что 21 год целенаправленно уничтожается народ Украины. Нас уже меньше на 7 миллионов. Поэтому сегодня мы должны объединиться вокруг социалистической идеи. И сегодня единственная политическая сила, которая реально влияет на ситуацию в стране, которая реально знает, как вывести страну из кризиса, которая предоставила президенту Украины, правительству Украины реальную антикризисную программу, это Коммунистическая партия Украины. Нами внесены около 20 законопроектов, комплексных, не затыкивание дыр, не залатывание дыр, не лоббистских законопроектов, а законопроектов, направленных на поддержку отечественного товаропроизводителя, на поддержку отечественного села, на поддержку отечественной науки и на поддержку отечественной молодежи.
Если сегодня Верховная Рада Украины не примет эти законопроекты, то через год Украина попадет в такой кризис, что выход из него будет абсолютно непредсказуемым. Потому что мы знаем, все мировые экономические кризисы завершаются тремя вещами. Первое – это приход власти фашистов, то, что сегодня мы можем наблюдать, когда голову поднимает свобода, и когда они здесь маршируют с факельным шествием, эти фашисты и пособники бандеровцев. Второе – это приход к власти социалистов и установление реального народовластия. И третье – это война, то, чем закончился кризис 30-х годов. Мы, коммунисты, сегодня говорим об одном. В Украине не должно быть войны, в Украине не должно быть фашизма. Украина должна быть сильным государством. У Украины есть для этого все. Природные ресурсы, замечательные люди, светлые умы, которые нужно вернуть в Украину, которые массово выехали. Украина – это великая страна. И вместе в союзе с братскими народами России, Белоруссии и Казахстана мы способны создать сильное государство, сильное экономическое сообщество, способны вывести Украину из кризиса. Но сегодня народ Украины должен объединиться не только против, но и вокруг. Вокруг социалистической идеи, вокруг коммунистической партии и вокруг реального народовластия, когда каждый человек будет знать, что так как во времена Советского Союза он может прийти к любому чиновнику, нажаловаться на любого бюрократа, этот бюрократ будет наказан, этот бюрократ будет привлечен к ответственности и будет знать, что самое главное в стране – это человек. Человек труда, человек, который создает материальные блага, и человек, который должен иметь заработок достойный для того, чтобы прокормить свою семью. Заканчивая, я хотел бы сказать следующее. Сегодня мы стоим на перепутье. Сегодня Украина находится в подвешенном состоянии. И мы с вами, жители Великой области, жители великого города Днепропетровска, кузницы кадров, откуда родом вышли такие люди, как Петровский, такие люди, как Щербицкий и Брежнев, мы должны сказать четко, что мы выступаем за союз с братскими народами России, Белоруссии и Казахстана. Мы выступаем за народовластие, мы выступаем за советскую власть, чтобы власть в стране должна принадлежать не олигархам, а народу. И поэтому наш лозунг, под которым мы проводим сегодняшний митинг, вернем страну народу, потому что 20 лет назад ее бессовестно украли, всех нас обманули и привели к нищему, разрушенному государству. Спасибо.